Здравствуйте! Сегодняшний наш выпуск, который веду я, Наталья Дульнева, историк медиевист из Львова, Украины. Это блог, посвященный катаризму, его первые выпуски, которые рассказывают об общих понятиях катаризма, о том, кто такие катары в целом. Так вот, сегодня я веду этот блог, веду этот выпуск из горной местности, это Пиренеи. Мы находимся над деревней Аспитале при Андор, которая в средние века служила пограничной областью между графством Фуа и королевством Арагон. Так вот, это, эти места тоже связаны с катаризмом, через эти места проходит теперешняя туристическая тропа, которая носит название ГР-107 или Дорога Добрых Людей, она не просто так называется, потому что Этой дорогой, но ну, приблизительно этой дорогой катарские верующие и иногда даже и добрые люди уходили, спасаясь от инквизиции в королевство Арагон, в Каталонию современную. Так вот, отсюда здесь я хочу поговорить с вами немножко о двух таких моментах, как география катаризма и имена катаризма, то есть о том, где катары были распространены и как их называли и как их называть не стоит и почему они назывались именно так. Ну, прежде всего, я хочу сказать, что в основном, как во многих книгах, в литературе, так и в интернете, часто катеризм связывают именно с Окситанией. Окситания это, конечно, прекрасное место. Вот сейчас мы находимся в горной Окситании, в Арьеже. Здесь потрясающие пейзажи, красивые города древние. Но, тем не менее, катеризм это не окситанское явление. Церковь добрых людей была распространена по всей Европе. Начиная от Англии, где она несколько общин смело удержаться пару десятилетий и это и испания это в основном каталония это и север франции это шампань это бургундия даже немного иль де франс это и римские земли то есть современная западная германия земли Бонна на и бельгия это львеш приблизительно Кроме того, катаризм также был распространен в Италии очень сильно. И, ну, собственно говоря, почему именно Окситания так часто появляется в источниках, почему мы говорим об Альбегойском крестовом походе именно в Окситанию. <космех> катаризм, вернее, то явление, которое ученые называют катаризмом, то есть церкви добрых людей, были распространены, как я уже говорила, по всей Западной Европе. Везде эти посвященные Богу монахи, мужчины и женщины организовывались в общинах и жили в так называемых религиозных домах. Но дело в том, что по всей Европе они подвергались жестоким преследованиям. И только в Италии, Окситании и немного в Каталонии ну и преимущественно в Окситании, было такое политическое соотношение сил, что церковь, римская церковь, то есть римская католическая церковь не могла с помощью светских властей организовать против них репрессии. И Немножко другая ситуация была с восточными братьями катаров, то есть с богумилами, которые тоже были распространены не только в Болгарии. Это была Греция, то есть Византийская империя, это была Малая Азия, и тоже об этом мало кто знает. Но вернемся к Западной Европе. Так вот, если мы уже говорим об Окситании, то э, власти Окситании, то есть это графы Тулузские, виконты Тренкавели, то есть виконты Альби, Визье, Каркасона, графы Дефуа, э, никаких репрессий против э, добрых людей не организовывали. И более того, э, в маленьких городах, в бургадах, Аристократия средней руки, мелкая аристократия очень была связана с добрыми людьми. И многие женщины вначале из аристократов, а потом и мужчины, они как бы входили в церковь добрых людей, они становились членами ее церкви, они тоже становились посвященными монахами и монахинями. Естественно, что они покровительствовали добрым людям. И именно поэтому э, в, во многих маленьких городках речь не идет о крупных епископских городах, как Туза или Каркасон, но в небольших городах э, э, добрые люди, мужчины и женщины, открывали свои религиозные мужские и женские дома и жили там открыто, а не подпольно, как это было в большинстве европейских городов. Теперь поговорим об именах катаризма. В разных странах э, э, Поскольку катаризм был распространен в разных странах, то и э, тех диссидентов, которых ученые э, обобщенно называют катарами, тоже называли по-разному. Э, кстати, именно этот факт и послужил э, одной из причин того, что некоторые современные историки, которые называют себя деконструкционистами, а их иногда называют ревизионистами, поскольку они пытаются пересмотреть все. Все достижения современной науки о катарах, они отрицают вообще существование самого феномена катаризма как такового. Они говорят, что катаров не было вообще, часто на основании того, что не во всех странах их называли катарами. Ну, давайте мы немного в этом разберемся, в чем здесь, собственно говоря, дело. А дело вот в чем. Дело в том, что те религиозные диссиденты средневековые, которых, как я уже говорила, историки обобщенно называют катарами, сами себя так никогда не называли. Э, впервые э, в самых ранних документах э, они э, появляются в истории под именем еретиков, но еретиками они себя не считали, естественно, и не называли тоже. Э, в исторических документах также говорится, что эти религиозные диссиденты чаще всего называли себя христианами, и, по-видимому, это одно из самых ранних самонаименований братьев-катаров Западной Европы, то есть, то есть тех религиозных диссидентов, которые исповедовали ту же веру и те же обряды, только в Восточной Европе и в Малой Азии, то есть богомилов. Как правило, они себя сами часто называли христополитанами. То есть это были религиозные диссиденты Малой Азии, Византийской империи, и Болгарии. Христополитане это означает граждане христового, граждане царства христового, граждане царства небесного. А в Малой Азии богомилов часто еще называли фаундагитами или фаундагиатами, то есть носящими суму. Это из-за того, что богомильские монахи очень часто напоминали православных странствующих монахов с сумой. Но как, э, в основном э, чаще всего и богомилы, и катары называли. Себя просто христианами. Оппоненты добрых людей их враги из Римско-Католической церкви часто давали им разные обидные книжки и прозвища, которые тоже разнились в зависимости от географического расположения. В рейнских землях добрых людей называли катарами. Во Франции в -де Франции ткачами. В Бельгии, во Фландрии их называли фифлами. В землях Луары, Шампании, Бургундии они получили таинственное прозвище публикане. Кроме того, в Италии, на севере Италии их тоже называли катарами часто, как и в римских землях, а вот в остальных частях Италии их называли патаренами но как бы их ни называли фифлы катары патарены публикане ткачи э, все это э, как бы название одного и того же религиозного феномена и э, разница в этих названиях э, в реальности то, э, в реальности имеет отражение только э, чисто ге географическое э, здесь нет никаких разных разных людей это одна и та же вера одни и те же обряды э, хотя конечно это ну, кажд, Каждая страна, каждая земля, каждый край имел, конечно, нюансы, но в любом случае это, это было одно и то же религиозное движение, которое, члены которого называли себя христианами и считали себя истинной церковью Иисуса Христа. Кстати, я хочу еще, упомянуть еще один не менее известный термин – это «альбигойцы». Происходит он из цистерцианского окружения Бернара и Склерво, так называемого «Святого Бернара», который пропагандировался потому, что Бернар и Склерво после личной поездки был очень впечатлен активностью еретиков в районе оксидантского города Альби. Но этот термин тоже, в общем-то, не является самоназванием и не отражает того, что Альбитом был центром, как говорится, альбигойской ереси. Это всего лишь один из городов. Кроме того, хочу еще напомнить, что верующие называли своих клириков очень уважительно и любовно добрыми людьми или добрыми мужчинами и добрыми женщинами. Сами они себя, кроме того, как христиане, называли еще добрыми христианами, бедняками христовыми, это редкое название, но оно встречается в документах иногда, и также апостолами, ведь они считали, что они имеют апостольскую преемственность, и, ведут, и проведут расхождение своей церкви непосредственно от апостола. Ну, эм, здесь во время ведения этого блога, так же как и в своих работах и переводах, я вынуждена без такого большого энтузиазма употреблять термин катары, э, потому что это все-таки термин, который придумали оппоненты. Они называли их липтиками-катарами, но э, как бы с сложилась с 19 века целая литературная историческая традиция, которая сделала этот термин очень популярным и узнаваемым, и он к добрым людям прямо приклеился, и поэтому принято так их теперь называть, и мне приходится его тоже употреблять, и я его употреблять буду. Но чего я не буду употреблять в своих выпусках, так это термина «совершенный» или «совершенная», как иногда называют катарских клириков. Дело в том, что этот термин полностью придуман инквизиторами, он только находится в инквизиторских документах, документах и означает он совершенно еретик. И поэтому, в общем-то, для, для нас в данном случае он пока что не имеет ни интереса, ни значения. Мы так называть добрых людей не будем. Он не имеет никакого там духовного смысла вообще. Ну, мы еще будем разбираться с тем, с именами, названиями и даже обидными кличками, которыми называли катаров добрых людей в разных странах. Ну, а если вы хотите узнать подробнее о происхождении самого термина катара и кто его выдумал, смотрите следующий выпуск.